Давайте посмотрим, что для вас стучит, гремит и так далее. Думайте о себе. Расклад общий. Проиграться может не у всех. Для личного расклада в Инстаграм, Телеграм. Так, думайте о себе. Стучит, гремит. Дверь откроет. На сердце под сердцем. Сердце успокоит. Так, стучит. Что-то вы тут планируете. Что-то вы тут пытаетесь решить, изучить какие-то вопросы. Что-то вы пытаться будете решать с каким-то мужчиной. Но дело в том, что, знаете, как вы не сильно готовы решать, потому что от него больше зависящая ситуация. Вам уже надоело это все, что происходит, какая-то неясность, неопределенность с этим человеком. Но в целом решение вопроса будет. Ну, как бы, знаете, с трудом такой тяжелый разговор какой-то предстоит. Гремит некая стабильность. То есть гремит здесь какой-то некий застой в отношениях. Либо если вы не общаетесь, какая-то зависшая ситуация, и вам хочется решить эту ситуацию. И решение, в принципе, будет. Здесь вы найдете выход из застоя, возникшего у вас в отношениях. Так, дверь откроет. А дверь откроет. Что тут у нас? Дверь откроет. Недоразумение какое-то может быть с каким-то королем. Причем может быть недоразумение настолько, что даже поконфликтовать на ровном месте. Здесь человек может уйти в себя. Здесь может приревновать. Причем накрутить по полной программе. Отсюда он может закрыться. То есть, в общем, недоразумение, связанное с какими-то ревностными моментами. Причем даже может быть и без повода. На сердце. На сердце решение каких-то вопросов. После недоразумения, скорее всего. Будете решать, что-то улаживать. Вам уже как бы и надоест все это. Вы что-то будете думать, нет какого-то понимания. По-разному на все смотрите. Здесь мужчина все-таки из какого-то сдержанного состояния проявится к вам. Под сердцем. А под сердцем ничего, и король со своими какими-то достаточно такими холодными, непонятными энергиями. Мужчина какой-то с обидами на вас, с накрутками на вас. Но ситуация здесь, колесо фортуны, все-таки повернется в лучшую сторону налаживания ситуации. Хотя вы уже тоже думаете, нафиг оно мне надо. Но решится этот вопрос с нормальным решением. И сердце успокоит. Что-то вы здесь себе надумали, приняли какое-то решение, будете действовать. Причем действовать как-то так, знаете, может быть, неосознанно, по инерции. Вы решили, что здесь все, с меня хватит, мне надоело, хочу жизнь для себя. Где-то, может быть, уйдете в себя на какое-то время, но не готовы вы все-таки разрывать отношения с этим человеком, потому что где-то там, ну, все равно вас к нему тянет, вы о нем думаете, потому что вы ему тоже не безразличны. Но здесь какой-то специфический персонаж, достаточно эмоциональный, накрутки у него очень сильные, может просто на месте накрутить какую-то ситуацию, которой, в общем-то, и в помине нет. И здесь почему-то, знаете, такой выпадает человек, который несчастный, обиженный и обделенный. Но после всего этого, хоть и кризис, да, но сердце успокоит его проявление в вашу сторону. То есть здесь у вас ситуация все-таки наладится. Может быть, еще и выяснения будут, но наладятся.